Мені хотілось поспілкуватися, дивлячись на життя віруючої людини і е, усвідомлення того, що є що дуже важливе для кожного з нас, коли ми приходимо до Бога, і знаєте. Я думаю, що ви багато чули про це проповіді. Багато може там розмірковували, але я хочу ще в цей вечір потурбувати ваше серце, ваш розум і ще з другої, може іншої сторони, яку вам ще не казали, за, щоб ви захвилювалися і подумали, що це важливо в моєму житті. І знаєте, я сьогодні буду казати про наш розум. І е, знаєте, е, дуже цікаво, що якщо ви наблюдаєте, то дуже серйозна боротьба йде про за розум кожної людини. І боротьба складається в тому, я буду приходити на іншу мову, складається в тому, щоб чоловік перестав думати. Тобто, змінити мислення человека оказалось сложні і оказалось тяжелее, чем просто. отучить человека думать и и это работает мы можем посмотреть по нашему северному соседу когда люди перестают думать и к сожалению есть и в нашей жизни это такое знаете борьба очень серьезно идет и есть такая программа тикток знаете не сидите не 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 обратите внимание подход этой программы Главная задача ⁇ воздействие на что? На эмоции. Не на то, чтобы человек думал, а чтобы он реагировал эмоционально. И э, ученые, я вот немножко вам науки чуть-чуть скажу сначала, ученые обратили внимание, что наш мозг так устроен, чтобы работал э, за мышление, за память, отвечает кора головного мозга. За эмоции отвечает там другая часть нашего мозга, называется ментальное тело. И для того чтобы работало ментальное тело, тело э, в мозгу нашем, меньше всего надо энергии. Но чтобы заработал наш мозг, то есть кора головного мозга, нужно организму выделять большое количество энергии. Это не я говорю, это вот исследования ученых. И э, знаете, я даже просто могу вам такой пример. Проходит служение. Прекрасная проповедь. Выходят люди, спрашиваешь, какая проповедь? Вот такая была проповедь. О чем? Бабах! Но ну, реально он искренне говорит, что проповедь была вот такая. Почему это происходит? А потому что работало твое ментальное тело. кора гланумоза отключена. Отключена. Почему проповедники говорят, записывайте. Не потому, что чтобы вы записывали. Оказывается, ученые сказали, что когда человек начинает писать, то он хочет, не хочет, у него включается, включается кора головного мозга, потому что там в памяти есть буквы, цифры и так далее. Понимаете, почему просят писать, чтобы ваша кора головного мозга включилась? Больше скажу, наш организм, наш разум, мозг устроен так, что он ленивый. А исследование ученых показало, знаете что? Э, что иногда они много производили там американцы исследования, что, знаете, бывает так в вашей жизни, что вы что-то ищете и найти не можете в вашей квартире или доме. А потом хлоп, а вот оно лежит. Так я что смотрел? Как я не видел этого раньше? А оказывается, что делает мозг? Он включает вам старую картинку. Чтобы не работать, чтобы кора головного мозга не включалась, в вашем файле мозга включается старая картинка, и вы не видите. Оно там лежит, а вы не видите. Но потом, когда некоторые говорят, я начал молиться. Молитва, кстати, помогает, если искренне, не заученная, не вычитанная, а вот искреннее сердце заставляет включать кору головного мозга. И знаете, почему я об этом говорю? Потому что смотря на людей, даже христиан, многие не включают кору головного мозга. Понимаете, о чем Нехай пастырь думает, нехай служитель думает, нехай еще кто-то думает. Это тяжело, чтобы ты начал думать. И поэтому я призываю вас, призываю к тому, чтобы вы действительно начали думать о том, что говорит Писание. Апостол Павел говорит Тимофею, обращаясь к нему, он сказал, вникай в себя и в Писание. Что такое слово «вникай»? Другими словами могу сказать «думай». Так? Думай. Не просто, ну, прочитал и все, а думай. Почему мы говорим, читайте Писание и вникайте в него, чтобы ваш мозг начал работать. Это очень важно. А почему я объясняю? А потому что мы приходим, ну, верующие, неверующие, мы, люди, приходим к Богу со своим багажом. Вот здесь, свой багаж. И этот багаж мешает нам жить дальше, будучи жизнью верующего человека. И, к сожалению, мы не понимаем, почему так происходит. Но апостол Павел, обращаясь к Ефесской церкви, Он говорит: это 4 глава, я буду читать 20 и ниже стих. Но вы не так познали Христа, потому что вы слышали о нем и в нем научились, так как истина во Христе отложив прежний образ жизни, ветхого человека, и сливающего в похотях, и обновившись, обновиться, а обновиться духом ума вашего, и облечься в нового человека, созданного по Богу, в праведности и святости истины. 23 стих. А, а обновиться духом ума вашего. Как раз это обращение апостола к Павлу, чтобы вы вот начали заниматься своей корой головного мозга. То есть обновлять его. Вот ту память, вот то мышление. Понимаете? Потому что оно уже отстроилось в вашей жизни. Ну я как бы соединяю духовное с душевным. Простите меня за это. То есть душевное это разум, вот, а духовное обновление. Обновление оно важно нам. И если мы, будучи верующими людьми, Остаемся в том мышлении, потому что нам лень думать, потому что нам лучше в Тиктоке что-то эмоционально реагировать. Эмоционально реагировать, э, ну, вы знаете, э, есть такой период, когда мы э, мурашки там переживаем или еще что-то, и говорим, вот это пришел Дух Святой. Но я хочу, чтобы вы двинулись дальше, чтобы вы начали переживать Бога в коре головного мозга, в разуме вашем, в обновленном разуме. И не эмоциями, а то иногда, э -э -э -э, да сестрички, что-то ну, мурашек не было, наверное, что-то тут Бог какой-то не дию. То, то есть мы остаемся, нам проще. Я еще раз говорю, человек так устроен. Это не я придумал. Это, почитайте по о мозге, если вам интересно, я исследовал немножко, читал, э что мы так устроены, что эмоци эмоции у нас вырываются раньше всего. Даже если есть какой-то конфликт, что впереди бежит? Наш кора головного мозга или эмоции? Сначала слова, эмоции, а потом стой, что я набалакал. Включается кора головного мозга. И это происходит почему? Потому что мы все-таки не занимаемся тем, что сказал апостол Павел. Вам нужно обновиться духом ума вашего. И это очень важно. Я просто коротко, тезисно об этом всем говорю, и мы будем молиться. И я еще хотел одно место из этого послания прочитать, за что переживает апостол Павел, и о чем он молится о Ефесской церкви. Это записано уже в первой главе этого же послания. Апостол Павел говорит такие слова. «Непрестанно благодарю за вас Бога, вспоминая о вас в молитвах Моих, чтобы Бог Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа премудрости и откровения к познанию Его и просветил очи сердца ваше, дабы вы познали, в чем состоит надежда, призвания Его и какое, какое богатство славного наследия Его для святых и как безмерно величие могущества Его в вас, верующих по, держав... по действию державной силы Его. Апостол Павел понимал важность того, что должно происходить в разуме Ефесян. И поэтому Он говорит, что, что просветил очи сердца вашего, дабы вы познали. И, и Он, я, если вы внимательно последите за текстом, то здесь как раз говорится о, о нашем мышлении, о нашем разуме. И апостол Павел постоянно молится за Ефесскую церковь, чтобы в их жизни произошло. Почему я об этом говорю? Сами отдайте себе ответ на этот вопрос, который я задам. Как много вы думаете или размышляете или молитесь Богу о том, чтобы в вашем разуме произошло вот это обновление, вот это изменение для познания воли Его, для познания величия Его. Насколько вы в этом увлечены? Потому что это нужно мне, Валере, это я верю, нужно каждому из вас. Если мы в этом не будем двигаться, то мы будем и дальше руководствоваться эмоциями. Что-то случилось, мы руководствуемся эмоциями. Э -э, обратите внимание, э -э, духовные люди, когда что-то происходит, они не реагируют эмоциями. Я вот видел многих служителей, которые э -э, ну, имеют какой-то христианский опыт, они входят в размышления. А большинство людей эмоционально реагирует. Это вот так, это так, и эмоционально. Почему? Потому что мы, я не скажу, что я чего-то достиг, Вот я стремлюсь достигнуть так же, как и вы, чтобы моя кора, кора головного моза она работала. И я действительно имел эту встречу с Богом не в эмоциях своих, не в ментальном теле, а в коре головного мозга, чтобы действительно мой организм тратил больше энергии, Ему это не хочется, но больше энергии тратил, чтобы я переживал это общение в духе с Богом в моем разуме. И я верю, что это будет благословение для каждого из нас, если мы в этом это поймем и в этом будем двигаться. И я верю, что Бог будет созидать вас как действительно верующих людей, духовные личности, которых Бог хочет видеть каждого из нас. Я заканчиваю. Мы будем сейчас молиться нашему Богу. И пусть действительно ваша молитва, она ваша молитва. Я буду молиться за себя, за свое сердце, а вы также будете молиться перед Богом. Знаете, как в прошлый раз в понедельник я говорил, что Богу нужна наша искренность, чтобы мы не просто думали одно, а говорили другое. Если вы с чем-то со мной не согласны, молитесь то, что в вашем сердце. Но пусть это будут действительно не эмоции, не эмоции, а вот это переживание Бога в вашем разуме. переживание Бога в вашем духе. И вы будете иметь это общение с Ним в этой молитве. И пусть это будет созидать вас. Вы будете становиться духовными личностями. Давайте склонимся и будем молиться нашему Богу. Отец Небесный, слава и хвала Тебе. Я дякую, Боже, что Ты направляешь мои ноги туда, на в стезі, щоб я розмірковував про тебе, щоб я обновлявся духом разуму свого. Боже. Я дякую Тобі за це. Я дякую. Я розумію, що я недосконала людина, що в мене багато недоліків, Боже. Но я приходжу до Тебе в цей час, щоб черпати силу і джерела в Тебе, Боже. Бо що я можу без Тебе? Нічого. Що я можу доброго без Тебе? Нічого, Боже. Я дякую Тобі, що ти в цей вечір зі мною, Боже, на цьому місці, і ти збудовуєш мене, збудовую. Мене як недосконалу людину, щоб я став досконалішим, щоб я менш грішив, щоб я ставав святішою людиною, Боже, завдяки милості і любові твоєї, Боже. Бо ти в слові сказав, святий досвячується ще, Боже. І я хочу йти цим шляхом, Боже. Я знаю, що це вузький шлях, що це не шлях, який веселий, емоційний, а це вузький шлях. Ну, я хочу йти цим шляхом з тобою. Я знаю, що цей шлях приведе мене в. Небо, Боже, бо коли ми будемо йти по цьому житті, емоційно реагуючи, емоційно приймаючи якісь проповіді, чи слова, чи ще щось, Боже, щоб ми не прийшли до закритих ворот, щоб ми не почули, я не знаю тебе, Боже. Я так хочу, коли закінчиться моє життя, коли я прийду на, на цей суд, щоб. Ти сказав, війди в радість Господина Твоєго. Боже. Я хочу почути ці слова, щоб мій шлях, віруючої людини, був недаремний на цій, на цій землі. Що я недаремно щось казав, щось вірив, для чогось молився. Боже, Боже, щоб це все було недаремно. Боже, я за це переживаю і хочу мати спільність з тобою, щоб моє життя, мій дух Боже, був наповнений тобою, і я рухався з тобою. Нехай це буде для слави Твоєї, для збудування мого, збудування кожної людини. Боже, щоб ми насправді, Боже, були розумні люди з обновленим разумом, Боже, як казав апостол Павел, обновленим духом ума кожний, Боже. Бо це праця, це нелегка праця, кожен день, Боже, міняти цю, цей разум, який склався за деякий час невіруючої людини, Боже, переживань, Боже, розмірковань, Боже, щоб ми по-другому міркували, щоб ми по-другому дивилися, щоб нас насправді були Твої очі, Господи, Твої очі. Як ти дивишся на ті речі, на тих людей, Боже. І тоді я вірю, що ми будемо йти з тобою і за тобою, і наш дух буде переповнюватися радість від присутності твоєї. Тобі за все честь, хвала і слава. Великому Богу, Отцю Сину і Духу Святому, во віки віків. Амінь.